Наш дом – обыкновенный дом. Стоит он в городе большом. А что за люди в нем живут? Что делают? Как их зовут? Зажглось окно под самой крышей. Проснулся дворник дядя Миша. Встал раньше всех часов с 5. Начнет он улицу мести. А вот Марина, медсестра, к больным торопится с утра. Но иногда и по ночам, когда так сладко спится, она уходит, чтобы врачам помочь в своей больнице. Вы Прохоровых видели? Вся их семья строители, спешат на стройку, старый млад, отец бетонщик, мать маляр. А дочка хоть невелика, но тоже строит из песка. Бывалый старый капитан, но молодой, не по летам, зарядку сделав на балкон, выходит как на мостик. «Эй-эй!» – кричит ребятам он. «Захаживайте в гости!» Студент консерватории играет сам себе. Студент консерватории играет на трубе. Ворчит сосед. «Он учится, за что же нам так мучиться?» Дядя Костя молодец, вот каков. Дядя Костя продавец пирожков. Говорят про дядю Костю душа, и улыбка у него хороша. А это наш сосед Витяй, его профессия – лентяй. На солнце, в дождик при луне, Витяй всегда в своем окне, торчит с утра до вечера, лентяю делать нечего. Здесь допоздна не гаснет свет, сидит под лампою поэт. Когда соседи крепко спят, стихи он пишет для ребят. Польется дождик со стрихи и тоже попадет в стихи. Весь дом уснул, и лишь одно окно освещено. Сынка укачивает мать, а сын не хочет засыпать. «Бай-бай!» – она ему поет. Светает, утро настает. Наш дом – обыкновенный дом. Стоит он в городе большом. Да ведь и дом совсем не мал. 132 квартиры. Не обо всех я рассказал. Мне кадров не хватило. Где ложка? Место себе не находит Сережка. Пропала Сережкина чайная ложка. Да не какая-нибудь, золоченая, ручка у ложки двойная, крученая. Всем домом искали пропавшую ложку. Может, упала она за окошко? Может, ее засосал пылесос? Может быть, папа в портфеле унес? Вспомнила тетя. Ведь я говорила, когда на зубок эту ложку дарила, храните на память от любящей тети, другой такой тети нигде не найдете. Бабушка с кухни, вернувшись, сказала: ложку, наверное, кошка слезала. Куда же Мурлыка ее задевала? Давайте-ка я погляжу за диваном. Ложку Сережа искать помогал, диван вместе с бабушкой отодвигал. Переставлял чемоданы и кресла. Нет, не находится, ложка исчезла. Без ложки за чаем Сережка скучает, а тетя опять головой качает. Ребенок страдает, смотреть не могу я. Купим, Сереженька, купим другую. Бабушка чай разливать перестала, заветную банку из шкафа достала. Бумагой марлей варенье обвязано. Не трогать его было строго наказано. Скушай, голубчик, малины немножко. Но что это? Звякнула ложка о ложку. Из банки торчит ободок золотой, стекает варенье по ручке витой. Кто же забыл эту ложку в варенье? На этом кончается стихотворение. Конец.